Всем привет! Ну что ж, немножко от газона отойду. Пришла наконец-то весна. Солнышко наконец-то светит. На улице тепло. У нас 10 утра. Уже хорошо. Решил откопать трактор сегодня. Откопать и завести. Как он перезимовал, посмотреть. Все ли чики-пики. Сейчас откопаю, все сделаю. Ну вот и посмотрим. Так, ну что же, будем запускать, пробовать. Везде все почистил, тракторишку. Все подкачал солярочком. Нормально все везде. Аккумулятор за зиму, конечно, севший. Но ничего, я его поставил. Вот так, короче, тут пускач есть. Сейчас будем пробовать. Будем пробовать запускать. Так, что ж, идем запускать. Зиму отстоял трактор. Так, ну что ж. Стартер редукторный. Так, все нормально. Ага, чуть-чуть не хватает. Так, ну ничего страшного. Такая штука у меня есть. Быстрый старт. Сейчас попробуем немножко запрыскать. Попробуем с ним запустить. Чуть-чуть брызнули. Ну что ж. Так, что-то. Что-то не хочет. Так, что-то не хочет после зимы запускаться. Ладно, еще покрутим что-нибудь. Так, ну что ж, пробуем еще раз. Все у нас включено. Что такое? Что-то стартер, короче, в мозге крутит, блин. Так, ну в общем запустил трактор. Он, блядь, тут стартер мозг, короче. Запустил, но запустился, в общем, замкнул, так пока завелся. Интернет, не разберемся. Так, в принципе, нормально. Завелся, работает. Давление в норме, все нормально.